Народ, всем привет! О, вот такая красота в зеркале. Ну, красиво, когда белый чистый снег, почищенный снег. Новый ролик. Всем привет, всем здравствуйте, всем спасибо, кто находится у меня постоянно на канале. Привет новым подписчикам всем. У нас начинается новый рейс. 20 сегодня января. Да. В России творится, в центральной части, какой-то небольшой снежный коллапс, да, где закрывают полностью логистику, не дают ехать. Как это в Самаре уже там несколько дней, да, подряд стоят, никого не пускают. Это все, как говорят по новостям. И на самом деле оно так. И не знаю, почему это так происходит. То есть из-за каждого снегопада, из-за каждой метели останавливать логистику, я не знаю. Там жираф большой, ему видней, да? Это уж нам сказали, стоило, мы стоим. Ладно, начинаем новый рейс. Поехали. Едем в деревню Абдулино, или поселок, может городок, не знаю. Я первый раз буду там. И вот. Поехали. Так, мы едем до Чернушки 90 километров. Да, уже есть переметы. Ветер, конечно, сильный. Сильно дует. Парусность у фуры большая, и бывает порывами даже немножечко сносит. Пока стоим. А так вот загибает. Вот видно ветер, да? И вот сносит туда. Стараюсь немножко цеплять встречку, Ладно, нет, вон встречка, фонарь там горит. Короче, боковой ветер сильный. Это пока просто так едем. Сейчас, надеюсь, дорога повернет и будет лобовой. Был лобовой ветер, да, было колоссально. Тяжело ехать. Я уже сперва думал, у меня колесо какое-то заклинило, потому что машина упирается сильно. Но нет, сейчас вот качусь с горки, все хорошо, катится. Просто упирался ветер. Вот. Так себе ехать, так себе. Ладошки потеют. Наверное, не только ладошки. Ладно, тихонечко едем. КДМ-ка тут стоит. Чьи гоняет. Там дорогу заметает. Тут... О, КДМ, серьезно, Урал. Мне всегда интересно, почему не сыпят, не посыпают хотя бы подъемы, спуски и повороты. Очень интересно. Доехал до Чернушки, уже проехал. Да, метет. Чем ближе к Башкирии, метет. Звонил уже на разгрузку. Он говорит, трасса у нас к городу закрыта. Завтра до вечера. Вот. А дальше уже по обстановке. То есть, завтра, да, я не поеду до Уфы сегодня, точно время уж 9:30. Сейчас доеду до Куйды и все. Дальше я по темноте не поеду. Не уговаривайте. А так вот переметает. Все, Куйда, стояночка. Как-то здесь, на Дафе, меня замкнул стартер. Как замкнул? Он работал. Он сильно работал. Даже когда его не просишь об этом, он работал. Он крутил. И пришлось его починить, отцепить провод с него. То есть зажигание даже выключено, он работает. Массу выключаешь, он перестает работать. Все.
Все, спокойной ночи. Доброе утро, народ. GPS-система активна. Немножко привалило. Вау. Да. На улице -1 всего. Был дождь утром рано. Дождь, я никуда не поехал. Сейчас пошел снег. Вот такой снег раз. Вау, ты смотри. Его как. То вчера он не видно. Обалдеть. Короче, снега нахерачило. Нормально, ты ваш кабель присыпало. Баков не видно. Черный снег из-под переднего колеса летит сюда. Отпало даже немножко. Там ходил. Ладно, все нормально. На первый взгляд. Сейчас посмотрим, как капот привалило. Сейчас, да? Ладно, поехали. Тихонько. А нет, пока никуда не поедем. Выезд чистит. Трактор выезд чистит. Снега там, конечно, было вчера вечером, еще я кое-как заскочил. Вот. Сейчас он почистит и будем выезжать. Зима. Долго я ждал такую погоду, чтобы был снег, снегопад. Почему на телефон не видно, что снег валит? Мне так видно. Но снег валит. Не видно, но он есть. Видишь снег? Нет, а он есть. Да. Переметы, конечно, впечатляют. Это я вот одной стороной по встречке еду, да? Наша полоса заметена. Очень хорошо, что мало фур едет. Вот, со стоянки втроем выехали, там 2 Мерседеса татарстанских. И я за ними. Дальше будет интереснее, мне кажется, да. Вот видно полосу, ну, разделительную. Я по ней еду. Но это, конечно, не катастрофически еще. Для нас, в центральной части России, это, конечно, уже более так забавно. Чудеса от природы, да. Здесь расчищено. Там, кстати, внизу на кольце трактора чистят. Грейдер, погрузчик ездит. Вот здесь нормально, да? Смотри, что тут. Кондор почти с него ростом
Что-то какой-то замес впереди. О, что это? Непонятно, что это такое. А, это. Нихуя не понял, это что за аппарат такой, блядь? Асфальт, который срезает. Что, видать, страла упала. Да, ребята, лесопосадка спасает, конечно, конкретно. Сейчас такой ветер дунул, я тебе реально говорю, аж морду машины снесло. Да, держись, держись, только на. Вот лесопосадка, да, кончается и сразу же тут так задувает. Вроде загружен максимально. Морду сдувает. Жестко, конечно. Ну вот, что-то ребята по рации говорят, дюртюлей, и все стоит на углу, смысла суваться нет. Ну не знаю, как ехать сейчас. Я едем с ребятами, сейчас они там в чате где-то общаются там с кем-то, что где, куда, как проехать лучше. Вот. Ветер сильный, сильный. Че, ну блин, вот сейчас реально морда пошла. Ха. Как бы жопа-то стоит, да, ну задняя часть тягача, а морду сдула она. Все, она пошла туда. Только поймал. За бровку зацепилась. Опасно, конечно, опасно. Да, подъезжаем к Бураево. Что интересно, встречных фур нет вообще ни одной. Не попадалось. О, КДМ-ка едет. Они посыпают. А жаль. Потому что гололед сильный. Ну как может быть гололед сильный? Лед? Это не асфальт, это лед. Да. Подъезжаем к Бураево. Сейчас, если там пятачок свободный, остановиться немножко, перекурнуть, да. Высушить ладошки, так сказать. Да, ветер боковой, это, конечно, серьезная тема. Да, видимо, что-то падает совсем. Повернул я, в общем, на дюртюли. Ребята сказали, вроде как можно ездить. Сами едут. И не знаю. Ладно. Бог не выдаст, свинья не съест. Видимость падает. Белая мгла. Как еще назвать этот ролик будет, я не знаю. Посмотрим. Сейчас вот Бураево, да, Бураево поселочек. Объезжаем. Сколько тут осталось до дюртюлей-то, блин, не помню, что давно не ездил. Но не так уж много. Это интернет заработался. Все, где-то подъезжаем к дюртюлям. На открытой местности переметы. Да, блин, сейчас по такой стиральной доске проехались, с капота снег поотлетал аж. Это не снег, лед. Дождь был. Все сосульки с машины поотпали. Машина легче сразу же пошла. Снег отпал с нее. Да, в дюртюлях ремонт, ну там мост, говорю, дорогу-то строят. Главное, сейчас этот подъем штурманы. Да, сейчас будет впереди спуск. А какой подъем ты говоришь? Потом подъем. Что за подъем-то? Перед дюртюлями-то у нас сейчас один спуск будет затяжной и подъемчик. А так подъем тоже зайдем, там спуск надо спуститься, главное. Все, так и едем втроем с мерседесами. Едем уже по рации, болтаем. Не скучно, да и как-то немножко похрабрее, да, толпой-то ехать, чем один. Такие вот переметы, заносы есть.
конкретное. Ну, то есть нормально. Ехать можно. Тихонечко ехать можно. Мы едем 60-70, так вот. Ну, где-то 50. Подъезжаем к Дюртюлям. О, ну да, к Дюртюлям. Но сперва у нас будет Венеция. Да. Едем в лесу. В лесу ветра нет. Но есть снег. А ехали по полям. Снега не было. То есть было непонятно, снег есть или нет. Просто мело так, что непонятно, да. А здесь есть снег. Ветра более такого сильного нету. Катимся себе спокойненько тут. Ну, на спуск уже сейчас Венеция. И через мостик Дюртюли будут. Была жесткая авария. Ну, Lexus 570, я так понял, Largus снес. Но от Largus там вообще ничего не осталось. А у Lexus тоже отсутствует передняя часть. Как бы удар довольно-таки серьезный был. Largus где-то там в поле, а Lexus тут в обочине. Да. Дай бог, чтобы все живые остались там в аварии. Не надо гонять, такая погода, куда гнать. Надеяться на свой дорогой автомобиль с кучей электроники и прибамбасов. Ни одна электроника не спасет. Не спасет так, как умение управлять автомобилем. Это чисто вспомогайки. Продолжаем движение. В Дюртюлях, мне кажется, сейчас мы встанем и будем стоять. Вот про эту рамку говорили, что тут 13 тонн. Но не знаю. Никаких знаков я не увидел, что тут какие-то ограничения по весу есть. Ничего такого нет. Может быть, были летом. Не знаю. В общем, едем. А, да, это уже Дюртюли. О, это там трактор. Не двигаться, не стоит, какого, блядь, не по сигналу, блядь. Попала сейчас навстречу фура. Одна. От Куиды выехал, с Куиды до Дюртюлей доехал, одна только фура попалась. Все, больше никого не было. И вот сейчас вот едут. Проехал Дюртюли. Начинают снова мести. Так как начинаются поля. Еду один, как вы видите. Мерседесики заехали на стоянку. Им удачи, они мне удачи пожелали, я им. На этом и разъехались. Я дальше. Не знаю, докуда доедем. Но что-то они в чате говорят, что семерка стоит. Ну, посмотрим. Мне по семерке-то тут немножечко проскочить и на пятерку повернуть. Вот. Сейчас выйдем, посмотрим. Пометет. Нереально просто. Вот, подъехал к семерке. Да, все стоит. Ну, как все стоит? Ребята стоят на обочине. Посмотрим, пустят, не пустят. Не пустят, встанем рядом где-нибудь. Это, наверное, стоят в сторону, скажу, Казани, ну, Челнов, то есть. Сейчас посмотрим. Да, вообще все стоит, все забито. В дворе, да.
ребятки, тут на перекрестке 2 ряда. Но стоят-то все на Казань, то есть в сторону Уфы нету клейки-то, да? Ехал, сейчас ребята все косились. Ладно, сейчас видно будет, что там. Блин, ролик длиннючий, наверное, получится. Да, вообще, ребята, караул, смотри, 2 ряда стоят. Нет, вот это неправильно, конечно. Как-то это надо регулировать все. Сейчас вот получается я еду, и ребята на легковых едут по встречке, им некуда деваться. Хотя бы оставляли. Пусть растянется пробка, конечно, на много километров, но заезды, чтобы были для легковых, да? Вот сейчас я еду по обочине, а обочина хераки провалится. Что получится? Все получится. Замкнулась трасса. Вот. 2, 3, 4 ряда. О. Моторка стоит там, на набережной Челны пускает или что, ребят? Видели, да, сейчас. С монеткой чуть не разъехались. Но нормально разъехались. Вот еще встречка идет. И сейчас как с той встречкой разъезжаться? На набережной Челны. Не знаю, куда мне ехать. Причем здесь это? Куда я поеду здесь? Все, ну вот и все. Стала встречка. Из умничка одного, да? Ну вот, ребята, про что я говорил. Толпа умников выехала на встречу. Все вставлено. Вот так вот и стоим сейчас. Все, замкнули трассу, получается, да? Они слышат, что закрыто на Челны, Казань, да? А им надо сюда, на Дюртюли. И едут по встречке. Все, ребята, нужно брать всегда в свои руки. Никто за вас не пошевелится. Растолкал я вездеходы эти. Но те, кто, ребята, стоят в полосе, чуть на обочину все прижались, разъехались кое-как. Мне пришлось прямо вот там по обочине, по самой кромке ехать. Ребята, запомните всегда, как бы вы ни торопились, если вы выезжаете на встречку глухую, вы все равно опоздаете. То есть закрыта дорога, ну, на Казань туда, да, в сторону Москвы. А ребятам надо в Дюртюли. Я все понимаю, что тут до Дюртюли осталось буквально 3 километра. Всего-то ехать 3 километра и приходится стоять. Но вот видите, какой затык, да, случился. Ну, то есть и вы не едете, и все встали, да, и заткнули трассу. Ну ладно, вот так вот случилось, что мы смогли разъехаться, как-то договориться, хотя один там уперся рогом, ни за что, говорит, и пол колеса на обочину не поставлю, ну да пес с ним. Как-то договорились, все скрипя зубами съехали на обочину. Да, вот ребята, видите, просто в полосе стоят. Вот. Ну и, собственно, так и разъехались. А здесь нас уже остановили инспектора. Не знаю насколько, но пока стоим. Что, можно? Мне туда. Один говорит нельзя, другой говорит можно. Так, извиняюсь.
Так, ребята, вот я, короче, держатель свой перевернул. Будет, конечно, все дрожать, трепещать, но будет как-то так. Зато будет все видно. Ага. Так, есть. Вот. Тут, смотри, вот, выезжает там кто-то. Не, надо было в дертелях все-таки вставать на заправку и стоять. До завтрашнего дня все закрыто. До завтрашнего дня до вечера закрыли трассу. Инспектор сказал. Есть куда прижаться-то нет. Есть. Да, будет немножечко, конечно, качество плохое. Зато онлайн. Вот промежуток хороший, открытый. В атаке должно быть все с промежутками. Пятерка закрыта, но хотя бы доехать до пятерочки поближе и встать там. Это, конечно, неразумное мое решение, но... А вот и все, кончилось, и все. Это, конечно, неразумное мое решение ехать до пятерки, потому что я сейчас поеду здесь совсем один. На улице, конечно, тепло, минус 6, но сильный ветер и снег идет. Самое правильное решение, нужно было остаться в дертелях и стоять там, пока не откроют трассы. Так, ну что, повернул на пятерку. Пока все хорошо. Кстати, смотрите, ветра нет, идет снег. Это хорошо. Вот когда заснеженная трасса, ветра нет. Но как виднеется асфальт, есть прогал промеж деревьев, тут уже метет. Будем держаться леса. Немножечко бы доехать, тут сколько, 80 километров, по-моему, 88, если память не изменяет, до пятерки. И все, можно бросать якорь, отдавать швартовые, раскупоривать бутылку рома, тому подобное. Ладно, тихонечко едем. Фуры все стоят до завтрашнего, инспектор мне сказал, до завтрашнего вечера. Представляете, ребятам тут сколько стоять. Кто стоит, видать, уже давно, они ходят на стоянку за водой, то есть водители, смотрю, идут с баклажками, с водой. Кто-то продукты какие-то себе там, не знаю, может, обеды просто купил. Ну, то есть продукты какие-то несут. Как-то так выживают. Ни туалетов, ничего здесь нет. Хочешь какие-то потребности совершить, берешь какую-нибудь емкость и идешь в прицеп. Это ладно, водителям грузовой хорошо, да, а кто на легковушках, как им быть? На легковушке, ладно, их пускают. Кстати, на микроавтобусе меня спросил, свой микроавтобус, что-то такой полугрузовой, полупассажирский, Мерседес, по-моему. Как, говорит, там? Я говорю, до завтрашнего дня все закрыто, не пускают. Он такой, ой, мне, говорит, в Москву надо. Я говорю, через Пермский край, если только, и там тоже все закрыто. Он такой, ой-ой-ой-ой-ой. Вот, видите, все, уже тут метет. Все, тоже переметы. Что-то за мной легковушка какая-то ехала. Нету ее. О, что-то
Трал. Это дорожники, так понял. Да, это трал дорожников. Бульдозер везет. Нормально, тихонечко едем. Вот 60, 65, 70. Потому что, ну, смысла быстрее нет. Все равно впереди все закрыто. Там уже стопудово не пустят. Все, ребята, снова приехали. КамАЗ зерновоз ушел. Сейчас его трактором будут доставать. Трактором достает. Ты смотри, как легко, как пробку на. Ха-ха. Да. Ну и все, что, поехали. Ну что, ребята, наконец-то доехал я до М5. Никого нет, абсолютно, фур нет, все тихо и спокойно, да. Сейчас выезжаем на трассу, едем в сторону Москвы, буквально до Бавлов. А вот там уже сейчас по Яндексу глянул, что-то все красненькое. Да, возможно, там и стоят. Возможно, где-то там и встанем. Посмотрим. Так, что, пойдем, охлопаем дворники. Вот, пятерка, смотри. Как закрыто-то? Фуры едут. Сейчас пойду почищу дворники, возможно, задние фонари. Солью конденсат и поедем дальше. Так вот все замело. Там все сосулька. Здесь также. Обалдеть, тут какие крокозябы. Все здесь замело тоже снегом. Это из-под передних колес летит и все заметает. А крылья стоят. Еще бы здесь бы все в снегу было, да? Вообще караул был бы полнейший. Как там все замело. И запаска погрязла в снегу. Да. Почистить габаритики боковые. Оп. Задний фонарик. Смотри, этот чистый, этот замело. Почему? Непонятно. Непонятно почему. И этот также. Ну, наверное, из-за отбойника. Стопудово. Ворота занесены. Капец. Опа. Так, ну и все. Все в снегу. Ворота, конечно. Ворота занесло. Но не так сильно. Ну все, парни, девки, встали. Вот там внизу уже все стоит. Вот это черненькое, вот это все туда пробка. И до Самары, короче. Не знаю, до Самары-то вряд ли, наверное. Далеко. Очень.
Будем тут зимовать до завтра. Да. Смотрю, тут коллегу снимает. Где-то на пятерке это тоже. Ну, несколько дней назад, я так понял. Ну, караул, конечно. Вообще там ребята стоят на трассе. Да. Ну, мы тоже стоим на трассе, но там вверху как паркинг такой, да, но он забитый весь. И я вот пристроился на обочине здесь. Больше просто негде. Либо спускаться туда вниз и, ну, стоять в полосе. Стоять в полосе это не очень. Лучше постоять здесь, на широкой довольно-таки такой обочине, чем там внизу. Ну ладно, всем спасибо за проведенный этот день. Будем вечеровать.